Сегодня у нас в ремонте телевизор Sony, 25-я диагональ. С неисправностью пошел дым. При вскрытии обнаружено короткое замыкание, испекшиеся провода в катушке отклоняющей системы. Замыкание устранено. Но телевизор не включился. Светодиод моргает 4 раза, что говорит о неисправности кадровой развертки. Произведена замена кадровой микросхемы без эффекта, после чего заменен выходной строчный транзистор, также без эффекта. Последующий поиск привел к тому, что обнаружено замыкание ТДКС, который подлежит замене.